Это вот обычно то место, с которого я начинаю свой ежегодный произвожу открытие своего ежегодного автосезона. Хотя я, конечно, его не закруглял никогда на зиму, но вспоминая эти старые дни, когда я на зиму ставил машину, я вот так его называю. Итак, 2 марта 2017 года я открываю свой автосезон. Дорога сухая. Но если присмотреться, озеро там все-таки покрыто все еще льдом. Ну вот так. Поехали дальше. Это повернул на объездную дорогу. Ну вот так я тут расположился около дуба, как и в прошлом году. Только в прошлом году я был внутри леса тут. А сейчас там кошмар. Идут вырубки, некрасиво. Хотел поставить на штатив, а он взял, сломался. Пойду временной изолентой какой присобачу, что ли. Потом склеивать буду. Ну вот так вот как-то закрутил изолентой. Трошечку держится. Ладно. Вот так. Пойду нарублю мешков. Я вон ковыряюсь этой шпилькой. Своей модерни... А вот так, если, ну-ка. Все, вытащил. Это более-менее сухие. Надеюсь, что они более сухие смогут загореться. А это вот березки. Ну, посмотрим. Все-таки береста есть. Пока выключу. Ну что, буду пробовать. Авось загорится. И возьмется костерок. Где-то там у меня бумага была, и что не получится. Хорошо, что ветра нету. Скромновато. О, на меня дым. За мной дым. Ну, вроде пошло. От дороги дымок. Все, конечно, мокрое. Ну, сейчас разгорится. Это с одной спички.
люди бегают, загорчишься. Ну, как-то так. Мне много костра не надо. Ну, надеюсь, там 200 грамм водички нагреть. Все очень сырое. Потихонечку набирает силы. Тут вон одна деревяшка с одной льется аж. Жидкость клубится. Вот. Только-только сошли снега. Считай, что сошли, да. Все в лесу мокрое. С прошлого года большие изменения, там где мы обычно останавливались семьей, там детишек возили, дочку и внучек. Там большие вырубки. И здесь вы едешь, все режут. И постоянно машины, лесовозы решили Белоруссию все пустить, леса белорусские в валюту перевести. Уж не знаю куда. Так, ну что, пойти какой-нибудь срезать веточку, чтобы сделать, подвесить котелок водички, закоптить. Как-нибудь вот так. Сейчас и водичку налью. Водичка. Немного. Даже больше, чем пол-литра получилось, что ли? Литровая, да? Пол-литра. Ну что, теперь надо подвинуть сам костерок. Или наоборот. А если хороший, есть жар, подвинем костерок. Подвинем костерок. Заодно его следует проверить. Это, конечно, будет греться долго. Это просто нельзя почти совсем. Фу. Да. Ну что ты на меня прешь? За закон такой. Правильно. Приехал отдыхать. Выключу пока. Она уже закипает. Неожиданно быстро. Так. И потихоньку. О, 3. Все закипел, папочка. И подумай. Я не ожидал. Вот сейчас будет долго-долго. Это сколько? Ну, минут 5 от силы.
Так, а где тут? Вот так. Пол-литра. Три в одном. Классический вкус Якобс. Так, тут еще вопрос, как его залить. Горячевато. Где-то тряпочка. У меня всегда тряпочка есть для этого дела. Так. А как от этого избавиться? От крючка. Все, избавились. Опа. Немножко горячевато здесь. Горлышко. Специально дома не обедал. А ты, бывает, приедешь в лес и вот костерчик, чаек, шмаек, а кушать уже не хочется. Так, эту можно снимать теперь. Опа. Вот сюда ее поставлю. Выключу пока. Мне больше огня и не надо. Кусочек салка, кусочек мяска. Так, а где-то хлебушек? Вижу. Как тут его пристроить? Стул как-нибудь. Ладно, сейчас хлеб возьму. Эх, по-русски традиционный. Едешь. Вот этот от дороги как раз вот канавку, бугорок в этот накопали, когда строили дорогу, так и ничего. А в лесу сейчас страшновато, что противно. Совсем гадко там как-то. Так некрасиво. Чтобы это положить. А у него все прихватили.
Ну вот, вылез, выехал в лес, доволен. Почти 3 минуты его снималось. Это многовато. Ну вот, как-то так-то. Сейчас покушаем. Покушаю. А бывает, я еще так встаю. И поеду. Наверное, все, больше снимать не буду. Что ты решил разгореться? Ты мне уже все, парень, не нужен. Тестировок мне уже больше не нужен. Ну, будем пробовать. Семь, 5 часов 15 минут, 17-15. Солнышко еще не село. Можно отдыхать, не спеша, и наслаждаться. Зимой я так и не выбрался в эти места. Прошлой зимой несколько раз, позапрошлой тоже. И не один увозил своих родненьких. И внучат, и дочку с мужем. Нет, тогда они не были мужем. Это сейчас уже стали. Наемся тяжелого жирного, потом живот болеть будет. Вон какая красотень. Сейчас. Солнышком подсвеченная. Ну, так что драндулеты всякие летают и летают. Ну и мой драндулет меня ждет. Ну, вот хватит снимать. Скажем, конец. Это я пошел прогуляться туда-сюда. Вот такие здесь места. Может, в воскресенье организовать детишек. Меньше машин будет. Солнышко пробивается низкое. Что-то мой костерок разбушевался. Ну, как говорится, все под контролем. И я тоже под контролем. Но вот только не раздвинулись как следует до конца. Да. Вот теперь раздвинулись. Как-то надо их все-таки привести в порядок. Солнышко прямо на меня. Класс. Вон какое.
Ну вот в таком состоянии, вот таком вот костерок, я думаю, во влажном лесу можно запросто оставлять. Эх уж эти драндулеты, которые едут, и едут, и едут. Объездная дорога. Автобус только что прошел Молдова-Россия. Ну что, поехали? Наконец-то конец. Вообще-то какая тишина. Это что-то. Если б не эти гуделки машины, вообще шикарно. Хорошая погода. А завтра, говорят, дождики.